Воскресенье, 21:30 на канале БСТ. Время подводить итоги недели. Сделаем это вместе. Я Альбина Хайруллина. Добрый вечер. И вот ключевые темы выпуска. Весенний снегопад, массовые аварии и рогатые олени на дорогах Уфы. Зима не спешит сдавать права. Деньги в кассе больше не выдают. Башкирский Роскомснаббанк остался без лицензии. Нельзя держать все яйца в одной корзине. Если у вас денег больше, разделяйте либо на членов семьи, либо на разные банки. Что будет со вкладами, кому теперь оплачивать кредиты и кто достроит дома, где банк выступал инвестором. О любви к республике на высокой ноте. Дать новую динамику и новый темп развития нашей республики. Вот это, наверное, самое главное. В Москве стартовали торжества по случаю столетия Башкортостана. На сцене звезды мировой величины, в зале политики, вышедшие из тени. Историческая справедливость. Он был сначала в шоке. Говорит, как? Я не поверю, я не могу поверить. Семье героя вернули память, украденную десятилетия назад. Мы очень хотим, чтобы вот эта память, она осталась в вашей семье. Ой, спасибо огромное. Расследование нашего корреспондента. Время просить прощения и исповедоваться в грехах. Не только тело, но наша и душа была хоть немножко чище. Конечно же, вот этот и посланный предназначен. Православные на пороге великого 7-недельного поста. Здесь Ебанин и Ставлю все на салават, облиться ледяной водой, прыгнуть с парашютом, радикально сменить прическу. Сейчас будешь лысый ходить у нас, лысый пресс-атташе. Салават Юлаев в полуфинале Восточной конференции. На границе Башкортостана и Оренбургской области сегодня восстановлено движение на федеральной трассе М5. Ранее дорога была закрыта для всех видов транспорта в связи с сильнейшей метелью. В целом, длительные весенние выходные выдались на редкость снежными. Башгидромедцентр трижды сообщал о штормовом усилении ветра до 25 метров в секунду. Пик непогоды пришелся на субботу, когда видимость на трассах М5 и М7 не превышала 30 метров. В результате в Благоварском районе произошла массовая авария с участием 12 автомобилей. При этом все они двигались в попутном направлении. Погибших нет, однако 3 человека обратились за медицинской помощью. Известно, что Mitsubishi Lancer, направлявшийся в Уфу, столкнулся с грузовой «Газелью». В дальнейшем в условиях недостаточной видимости столкнулись еще 10 автомашин. Впрочем, по прогнозам синоптиков, весна не спешит вступать в свои права. В ближайшие 3 дня погода существенно не изменится. Ожидается снег с дождем. Поэтому в такую погоду, похоже, лучше сани пока далеко не убирать, а оленей не распрягать. Это видео с перебегающими дорогу рогатыми было заснято накануне на улицах Уфы. Сегодня ранним утром еще 2 борта с сибайскими детьми вылетели в Крым из аэропорта города Магнитогорска. Еще 250 путевок в санатории Евпатории раздали жителям так называемой зоны 500 от тлеющего карьера. Теперь такое же расстояние 500 метров будет разделять ребят от Черного моря, на котором большинство из них побывают впервые. В санатории «Мечта» города Евпатория сибайцы проведут оздоровительные процедуры. Для них подготовлены комфортабельные номера. Курс лечения будет длиться 14 дней. На бесплатный отдых в Крым детей пригласил глава полуострова Сергей Аксенов, который приезжал в Башкортостан с рабочим визитом. Первая группа отдохнувших уже вернулась в родной город в минувший четверг. Вот когда вот эта ситуация началась серой, мы все запаниковали, все стали бояться, у нас начались проблемы со здоровьем. И когда мы узнали о путевке, все равно появилась какая-то радость, что все-таки дети съездят отдохнуть в Крым. Такая тревожность чуть-чуть отпала. Все положили по мере необходимости. Много не стали, потому что в дорогу тяжело. Зона 500 наша. Да, дома дышать нечем было. Да. Почки у нас с почками проблема еще. На учете в Уфе стоим. С родителями проведена предварительная работа, беседа. Дети прошли медицинский осмотр. По рекомендациям врачей снято 8 детей. Эта температура, немножечко приболели, поэтому эти дети, которых сняли с этой поездки, они будут оздоравливаться в санаториях Республики Башкортостан. В Башкортостане будут выдавать ипотеку под 5% годовых. На неделе в правительстве республики рассказали о нововведениях в системе жилстройсбережений. Основное преимущество программы – это получение ипотеки по льготной ставке.
Сначала участник копит на депозиты деньги от 3 до 6 лет, а затем банк выдает ему жилищный займ. При этом республика выплачивает участнику премию в размере 30% от суммы ежемесячного взноса. Так вот, финансирование программы ЖСС в этом году увеличили, причем сразу в 2 раза. Ежегодно из бюджета Башкортостана на ее реализацию будет выделять 235 миллионов рублей. Таким образом, в нее смогут попасть до 10 тысяч новых участников. Это все упирается в экономику. Мы квартиры-то построим. Вопрос другой, как нам создать спрос, чтобы эти квартиры покупали. И одно из для нас спасительных, может быть, соломинок, то, что мы все-таки будем развивать программу ипотечного кредитования. Если эта программа все-таки крепко на ногах сейчас станет, так, наши коллеги из банковского сектора нас поддержат, то мы готовы пересматривать и увеличить, потому что это реально довольно эффективный инструмент, тем более, что мы сейчас ограничения по кругу лиц, которые могут участвовать в программе, снимаем. Ради Хабиров своим указом с 1 марта отменила все барьеры, которые существовали в программе. Ранее в ней могли участвовать только признанные нуждающимися в улучшении жилищных условий, а также семьи с детьми и молодожены до 35 лет. Теперь вступить в нее может каждый. Добавлю, что ЖСС позволяет не только получить жилищный займ, но и, скажем, погасить уже имеющуюся ипотеку. Также накопленные деньги можно направить на покупку домокомплекта или земельного участка. Строительство жилых комплексов первого треста, а это Уфимский Кремль на Успенской, Высота и Биосфера, не заморозят вслед за остановкой работы Роскомснаббанка. Об этом нашему телеканалу рассказал руководитель застройщика. На неделе Центробанк отозвал лицензию у кредитного учреждения. И не секрет, что крупнейший застройщик контролируется семьей владельца Роскомснаббанка. Но поводов для беспокойства нет, уверяют эксперты. Как у дольщиков, так и у вкладчиков банк был участником системы страхования вкладов. Подробности у Лили Курбановой. Когда будут выплаты денег? Нет. До 14 марта указываются банки-агенты. Клиентов Роскомснаббанка на этой неделе перестали пускать в офисы кредитной организации. Все объяснения на пороге. Информация о том, как вернуть свои сбережения, вывешена также на дверях. Ранним утром 7 марта вкладчиков ошарашили новостью: отозвана лицензия. По информации на сайте ЦБ, в деятельности регионального банка отмечались недобросовестные действия руководства. А схема работы, направленная на привлечение денежных средств с населения, имела признаки финансовой пирамиды. Мы положили вклад на год, чтобы получить, как говорят, подъемные. А это получилось, был раньше Башкопснаб, а сейчас Роскопснаб. Я думаю, в Башкирии такие банки, лицензию просто так не получают же, лицензию. Роскомснаббанк – участник системы страхования вкладов. Сообщается, что каждый клиент, заключивший с финансово-кредитной организацией договор банковского вклада или договор банковского счета, вправе получить страховое возмещение. В соответствии с законом выплата не может превышать 1 400 000 рублей. Первые выплаты начнутся до 21 марта. Деньги будут перечисляться через банки-агенты, которые определятся на конкурсной основе уже к концу следующей недели. Всю детальную информацию агентство по страхованию вкладов опубликует в периодическом печатном издании, а также данные можно будет найти на официальном сайте. Если у вкладчика в банке было менее 1 400 000 рублей, то, по словам экспертов, единственной проблемой может стать время возврата денег. Очевидная сложность, когда вы должны были сегодня или завтра рассчитываться с контрагентом, со своим партнером, а деньги находились у вас на расчетном счете, и на сегодняшний день вы уже эту операцию провести не сможете, а деньги уже заморожены, они уже попали в конкурсную массу, поэтому вам требуется искать новые источники денег, либо ждать, когда эти деньги у вас разблокируются. Отзыв лицензии не освобождает заемщиков от выплаты кредита. Задолженность также перейдет в банк-агент. Никакие условия по кредиту не изменяются. Более того, практика показывает, что зачастую для привлечения новых клиентов, тем более если это добросовестный заемщик, новый банк-кредитор может идти даже на более мягкие условия, нежели это. Ключевым направлением деятельности Роскомснаббанка было финансирование строительных проектов. В числе партнеров – Первый трест. Среди крупнейших объектов – жилые комплексы Уфимский Кремль, на Успенской, Биосфера. Однако, по словам руководства компании, на судьбу дольщиков отзыв лицензии у банка никак не повлияет. Первый трест и Роскомснаббанк никогда не были аффилированными компаниями. Несмотря на то, что Роскомснаббанк был одним из наших партнеров, там хранился незначительный объем наших средств. Основные средства хранятся в таких государственных банках, как ВТБ и Сбербанк. У нас достаточно средств не только для завершения строительства текущих объектов, но и для запуска новых.
Те, кто получал пенсии в Роскомснаббанке, должны выбрать другой способ доставки денег. Нужно обратиться в управление пенсионного фонда по месту получения выплат или в МФЦ. Есть несколько вариантов подачи заявления. Лично, через представителя, по почте или электронно в личном кабинете на сайте Пенсионного фонда России. Лилия Курбанова, Роберт Давлетбердин, Азат Ишбулатов. Итоги недели. В этом году в Башкортостане благоустроят 500 дворов. На эти цели из республиканского бюджета выделят более 1,5 миллиарда рублей. По инициативе Ради Хабирова в регионе стартует программа «Башкирские дворики». Она предусматривает комплексное благоустройство придомовых территорий. Сюда входит освещение, укладка асфальта, обустройство парковки, детских и спортивных площадок, установлено по программе и камера видеонаблюдения. Причем, что именно появится во дворе, решат сами жители на общедомовом собрании. И только после этого подрядчики начнут работы. Без их участия вообще благоустроить двор нереально. Они должны собраться на собрании, посмотреть дизайн-проект, что можно поставить. Программа будет действовать не 1 год, а до 2024 года. Есть реальная возможность все дворы, которые у нас нуждаются в благоустройстве, привести в соответствующий вид. Причем программа предусматривает жесткий график выполнения работ. К началу лета подрядчики должны пройти отметку в 10%, к 1 июля 40% намеченного плана, а 31 августа отчитаться уже о благоустройстве всех 500 дворов. В целом программа будет действовать в республике до 2024 года. В течение этого времени в регионе приведут в порядок около 3000 придомовых территорий. Также на неделе Ради Хабиров предложил реализовать еще один масштабный проект «Родная улица». Он предполагает асфальтирование одной из дорог в каждой деревне. И тут опять решение за самими жителями. Госкомтранс завтра представит в правительстве бюджет новой программы, и уже в этом году в села заедут дорожники. В каждой нашей деревне, и той деревне, понятно, где не 2 человека живут, уж извините, да, а где деревня, которая живет, развивается, у нее есть перспективы, что она не закрывается, должна быть для начала одна асфальтированная улица. Она может быть 200 метров, может быть 300 метров, может 1,5 километра, но чтобы в каждой улице. Рожденные в Башкортостане уже празднуют вековой юбилей. Так назвали вечер классической музыки, который дал старт торжествам, посвященным столетию нашей республики. Концерт с участием звезд мировой оперной сцены состоялся в Московском международном доме музыки и собрал порядка 1500 гостей. Это политики, спортсмены, бизнесмены, уроженцы Башкирии. Среди них и те, кто последние лет 10 не попадали в объективы телекамер. Официальный день рождения первой национальной автономии в России отметят 23 марта, но торжества в Москве уже начались. Азат Самирханов о том, как это было. Фортепиано и саксофон, вокал и скрипка. Уже в фойе гостей вечера встречали юные музыканты. Это стипендиаты благотворительного фонда Владимира Спивакова. Под волшебные звуки классической музыки москвичи и гости столицы осмотрели выставку «Башкортостан. Жемчужина России». Но главные события их ждали в зрительном зале. На сцене Светлановского зала Национальный филармонический оркестр России под управлением маэстро. Ильдар Абдразаков исполнил пролог к опере Верди «Аттила». Легендарный бас с первых нот покорил взыскательную публику. Его брат Оскар спел куплеты из партии Мефистофеля оперы «Фауст». Эта энергетика была такой, знаете, она чувствовалась в аплодисментах, она чувствовалась в глазах людей. Это было незабываемое. Оно, конечно, это ощущение останется надолго, долго в моей памяти. Такое количество звезд на одной сцене Московский дом музыки не видел давно. Юный, не по годам талантливый Рустем Хамидуллин играл на виолончели. Обладательница золотой маски Диляра Идрисова исполнила партию Джульетты из знаменитой оперы Чайковского. Это мое первое выступление с Владимиром Теодоровичем. Конечно, безусловно, это для любого певца, я думаю, это волнительно. Поэтому я безумно счастлива, что мне выпала такая честь. И выступать в таком концерте с земляками, с такими потрясающими музыкантами для меня большая радость и счастье. Роберт Юлдашев выступлениями на концерте не ограничился и исполнил мелодии Накурая в эфире Первого канала. Народный артист Башкортостана еще раз доказал, что популярность национального инструмента растет среди музыкантов всего мира. Только недавно на Курае были исполнены саундтреки к сериалу «Игра престолов».
Вот это да, браво! Концерт, рожденный в Башкортостане, дал старт торжествам, посвященным вековому юбилею нашей республики. Впереди еще много событий, вызовов, с которыми регион входит в новое столетие. Это сильная экономика, это очень сильный человеческий потенциал, это трудолюбивые, очень интеллектуально развитые, высокообразованные жители. Поэтому мы входим в республику с твердой уверенностью. Но я хотел сказать, что у нас впереди много вызовов и много задач. И мы сейчас, наша команда ставит задачу для того, чтобы дать новую динамику и новый темп развития нашей республики. Вот это, наверное, самое главное. Московский дом музыки заслуживает отдельного упоминания. Это уникальное сооружение, построенное по аналогии с Кеннеди-центром в Вашингтоне и является, по сути, единственным в России центром исполнительских искусств. МДМ – это резиденция Государственного камерного оркестра «Виртуозы Москвы», других знаменитых коллективов. А жемчужное здание является как раз Светлановский зал, где выступили наши артисты. Сердце Светлановского зала Международного Московского дома музыки – это орган. Он самый большой в Москве. Высота труб 10 метров, а общий вес инструмента 30 тонн. В зале 1000 гостей – это уроженцы нашей республики, высокие гости из мира науки и спорта, деловых кругов и политических объединений. Очень здорово, что события, посвященные столетию родной республики, начинаются в Московском доме музыки. Хозяином здесь наш Владимир Теодорович, наш земляк и любимый друг. И здорово, что такие люди, как он, как Оскара и Ильдар Абдразакова, представляют нашу родину на высочайшем уровне. Я люблю республику. Видите, у меня галстук даже зеленый. Замечаете цвета республики. Поэтому я любил в свое время и Кумыс, и мне даже сам президент башкирский Муртаза Губайдулович Рахимов присылал по 2 ящика каждую неделю. Очень важная дата, и мне кажется, эту торжественную дату республика встречает во всеоружии, в полноте сил, в огромном количестве интересных проектов, которые реализуются в интересах людей, в интересах земли, на которой сохранились уникальные традиции. Республики все это в комплексе даст определенный импульс, в том числе интересу к республике со стороны руководства нашей страны, со стороны правительства с точки зрения привлечения инвестиций. Ну и, конечно, в мировом уровне это тоже даст очень хороший толчок. Зрительские овации не отпускали артистов со сцены. Выходы на бис, торжественные речи, атмосфера праздника объединила гостей этого вечера. Республика масштабно встречает вековой юбилей, а рожденные в Башкортостане артисты достойно представляют ее на ведущих оперных сценах и залах классической музыки. Азат Самирханов, Азат Петров. Итоги недели. Тем временем в 40 странах мира на неделе отметили Международный женский день, где 8 марта является официально красной датой календаря. И вот если, к примеру, на Мадагаскаре в этот день отдыхают исключительно только дамы, то у нас выходной всеобщий. Поэтому все вместе в Уфе горожане вышли на первую в истории монстрацию под названием «Дорогая, ты права». В руках у каждого участника шествия были транспаранты с теплыми словами для самых любимых. «Ты самая красивая, улыбайся, твое слово закон, ни шагу без комплимента». Были и шуточные записи, к примеру, «Когда приедет твоя мама?». А вот мужчины нашего медиахолдинга вышли на улицы столицы с охапками роз и тюльпанов. Их задачей было не пропустить ни одной юбки и подарить весеннее настроение дамам. Ну а, пожалуй, самым популярным поздравлением, что рассылали в соцсетях, стал видеоролик, который на своей странице выложила Карине Хабирова. Действие происходит на кухне, разделочная доска, мука, тюльпаны, а главный герой Ради Хабиров, который месит тесто для пельменей по рецепту мамы и зачитывает стихи Эдуарда Асадова «Ты прекрасная, нежная женщина». Ты прекрасная, нежная женщина, но бываешь сильнее мужчин. Тот, кому ты судьбой обещана, на всю жизнь для тебя один. Он найдет тебя неповторимую, или, может, уже нашел. На руках унесет любимую, мир, где будет вдвоем хорошо. Я желаю, чтобы у всех был мир, где вдвоем хорошо. С праздником! Руководитель республики принял участие в некогда забытом празднике «Бале маленьких принцесс». Он был посвящен особенным детям и их мамам, которые каждый день борются с тяжелыми заболеваниями. Максим Окунев с подробностями.
Робкие движения первого балла и растерянность от неожиданного внимания. Под вальс Чайковского они учатся быть принцессами со всеми сопутствующими атрибутами. Сверкающей диадемой, роскошным платьем, изысканными манерами. Подготовка к торжеству стоила им приятных женских хлопот, которые не закончились и сегодня. Яркий мейкап от профессионалов для Эвелины Ахтамяновой стал возможен впервые. Предпочтение девочки-визажист понимает даже не со слов, с полувзгляда. Мне понравилось только покрасила, когда короли продавили, и братишки такие, цветочки. И так лучше, как проценты начинают. Это удача. Они сами выбирают, и, конечно же, от их наряда выбираем цвета. И чтобы им понравилось, самое главное, чтобы поднять настроение. Девочки любят бабочки, цветочки. А мамы достойны даже не медали, им впору ставить памятник. За ежедневную борьбу с болезнью, что мешает счастью их чад. За посвящение жизни не себе, детям. Эти женщины почти не выходят из дома, но сегодня редкая возможность скрасить серую повседневность. Мы готовились долго, так как узнали о празднике, мы начали платья заказывать. Веночки такие делать весенние. Нам очень нравится. Все очень красиво и необычно. Я чувствую, что будет необычный праздник. Бал принцесс – это традиция оперного театра, что когда-то была забыта, но сегодня возрождается благодаря инициативе Карины Хабировой и неравнодушных активистов. Фотосессии, красные дорожки, аквагрим, конные прогулки и даже возможность попробовать себя в роли телеведущей. Балет «Морозко» от звезд оперного театра. Принцессы со всех районов республики, кому позволило здоровье, приехать в Уфу. Всегда хочется сделать что-то приятное для тех, кто этого не может получить каждый день. Ведь эти девочки, мамы не всегда получают такое внимание, такую заботу. И хочется в какой-то день просто скрасить их достаточно у многих нелегкую жизнь и трудности, с которыми им приходится сталкиваться каждый день. Милых дам приехал поздравить и руководитель Башкортостана. Ради Хабиров успел выполнить все домашние обязанности, что по традиции 8 марта ложатся на мужчин. Но пообещал, что женщины и в дальнейшем не останутся со своими заботами один на один. Сказка, которая на один день стала явью, будет повторяться каждый год. И не только в Уфе, но и во всех районах нашей республики. По крайней мере, на это очень сильно рассчитывают организаторы. Ну а главные героини праздника свой первый весенний бал, скорее всего, не забудут никогда. Максим Окунев, Артур Ханов, Виктор Меренков. Новости. Уфа. Украденные награды вернулись герою. Участником удивительной истории стала съемочная группа телеканала БСТ. Волонтеры из Липецкой области передали нам ордена и медали Героя труда Рафаэла Гараева с просьбой найти его семью. Скажем сразу, это было непросто, но нам все-таки удалось раскрыть тайну исчезновения наград и вернуть их законным обладателям. Правда, сначала пришлось провести настоящее расследование. Все подробности в репортаже Юлии Нигматуллиной. Сохранился даже партийный билет, что было интересно здесь прослеживать вся его партийная жизнь. Протертые до дыр орденские колодки. Это значит, награды часто надевались и были дороги своему обладателю. Вся жизнь человека в одной папке с документами и медалями. Рафаил Гараев, герой соцтруда, строитель. Жил и работал в Башкортостане, скончался в 2010-м. Его награды передали в редакцию БСТ врачи из Липецкой области с просьбой разыскать родных героя. Дело в том, что наши сотрудники совершенно бескорыстно, от чистого сердца занимаются поиском наград времен Великой Отечественной войны, а также героев социалистического труда. Помогают родственникам этих заслуженных людей вернуть свои знаки отличия, которые по разным причинам были утрачены. А вот те же самые награды еще на груди их обладателя. Рафаил Гараев, гость на новогоднем огоньке, 81 год. Эти кадры в хронике БСТ первое, что нам удалось найти о герое. Здесь он рассказывает о строительстве Турбослинской птицефабрики. На 7 месяцев раньше срока мы сдали эксплуатации последний блок фабрики. В Национальном архиве республики буквально пахнет историей. Этажи пожелтевших бумаг. Здесь собраны все данные об эпохе Красного Знамени в нашей стране. Слипшиеся от времени партийные билеты и учетные карточки. На одной из них находим знакомую фамилию. Вот учетная карточка Гараева Рафаэля Закировича. Начинал работать в колхозе КИМ Мишкинского района. Большую часть жизни Рафаил Гараев проработал в 21-м строительном тресте в Уфе бригадиром каменщиков. К сожалению, сейчас предприятие находится на стадии банкротства и фактически не работает. Но память все еще хранят стены. Здесь повсюду фотографии героя. Нам удалось разыскать коллегу строителя, который работал с ним в одно время. Балагур
веселый парень был. Зарабатывали они немного в то время, но каменщик это считалось все равно элита. В то время ТРЕЗ-21 гремел, строилось жилье, строилось ТЭЦ-4. Начало полным ходом строиться Уфимский перерабатывающий завод. Уфимская ТЭЦ-3 – один из объектов, в строительстве которого принимал участие Рафаил Гараев. Здание было введено в эксплуатацию в 1951 году. Кроме того, будучи бригадиром каменщиков, он строил и такие крупные объекты, как Уфа-Нефтехим и Уфа-Оргсинтез. Сегодня, несмотря на то, что торговля госнаградами запрещена, их легко можно найти в продаже в интернете. Стоимость звезды Героя, например, начинается от 100 тысяч рублей. Неудивительно, что ради них ветеранов обворовывают или даже сами родственники продают их ордена. В Уфе на одном из уличных развалов нам предложили купить, например, медаль ветерана труда. Ветеран труда, 100 рублей, я ее нашел. Вы знаете о том, что торговля государственными наградами незаконна? Ну, она была у меня одна всего, осталась от бабушки, и все. Квартира в Черниковской пятиэтажке, где жил Рафаил Гараев, теперь принадлежит другим людям. Супруга строителя умерла незадолго до него. Соседи рассказали, что 2 дочери Гараевых все еще живут в Уфе. Нам удалось найти их и, наконец, сделать то, ради чего затевалось все это расследование. Мы очень хотим, чтобы вот эта память, она осталась в вашей семье. Вот. Ну, конечно. Передаем вам. Ну, надо же, какие вы молодцы, а. Ой, спасибо огромное. Дочери строителя рассказали, что через несколько лет после его смерти все награды и документы пропали из квартиры. Вспоминают, при жизни он ими очень дорожил. Но, будучи человеком скромным, поначалу даже не мог поверить в то, что получил звезду Героя. Он был сначала в шоке. Он говорит, как? Я не поверю, я не могу поверить. Он нервничал. Ну как, может, ошиблись, говорят, может, что-то такое вот. За доблестный труд вы... Я не знаю. Ленина, Владимира Ильича Ленина. Кате всего 8, и она не знает имен великих вождей. Но теперь хорошо запомнит прадеда, простого человека, который буквально своими руками заслужил место в истории. Сегодня Кате объяснили, что медали иногда могут быть украдены, но главное – это память, которая не продается. Вот эта медаль. За что? За то, что он дома построил для людей. Юлия Нигматуллина, Артур Елаев, Булат Садриев и Владимир Шевчук. Новости Уфа. Не обошлась неделя без чрезвычайных происшествий. Об этом в новостях короткой строкой. В Белебеевском районе обрушилась кровля школьного спортзала. ЧП произошло в селе Ермолкино. Пострадавших нет. Спортзал не эксплуатировался, он был признан аварийным. После обрушения части здания 68 школьников распределили по другим учебным заведениям. По предварительной версии, обвал произошел из-за мокрого снега, который накопился на кровле здания. Еще 3 месяца под стражей прокурору Советского района Уфы Рамилю Гарифуллину продлили арест до 11 июня. Следствию потребуется время, чтобы собрать все показания свидетелей и провести нужные экспертизы. Гарифуллина обвиняют в получении взятки в 5,5 миллионов рублей. А вот на бывшего зампрокурора республики Олега Горбунова заведено новое уголовное дело. Следствие установило еще один факт получения взятки в размере 3 миллионов рублей. Очередная криминальная драма среди сотрудников УМПО. В соцсетях появилась видеозапись конфликта между 2 мужчинами рядом с офисами предприятия. Очевидцы происшествия сообщают, что ссора произошла на почве невыплаченной вовремя зарплаты. Сначала злоумышленник сделал несколько выстрелов по машине своего руководителя, а далее курок был спущен и на самого начальника. Пострадавший уже обратился в полицию, и по результатам проверки было возбуждено уголовное дело. В пресс-службе завода комментировать ситуацию отказались. УМПО в центре скандала не впервые. В прошлом году был убит топ-менеджер предприятия Юрий Яшин. Заработала обманом 113 миллионов рублей. 64-летняя жительница Нефтекамска обвиняется в мошенничестве. Женщина создала потребительский кооператив, обещав клиентам прибыль от вложений до 30% годовых. Почти за 7 лет работы финансовой пирамиды в числе потерпевших свыше 200 человек. Денежные средства злоумышленница использовала на расширение преступного бизнеса и личные нужды. Сейчас на недвижимость наложен арест, автомобили изъяты в качестве вещественного доказательства, уголовное дело направлено в суд.
Живого волка поймал охотник в Салаватском районе. Хищники терроризировали фермеров по всей округе. Одним из излюбленных мест волков стала коневодческая ферма в деревне Таймеево. По словам сотрудников хозяйства, только за этот сезон хищники расправились с 6 лошадьми. В последнее время они выбирают жеребят, отбиться от волков у животных не получается. Сезон охоты закончился еще 28 февраля. Но в некоторых случаях Министерство экологии и природопользования республики рассматривает индивидуальные заявки. Сирийский перелом прибудет в столицу республики завтра. В поезде из 20 вагонов представлены 500 предметов трофейной техники и вооружений, изъятые у боевиков в Сирии. Остановка в Уфе будет длиться несколько часов. На пути следования передвижной экспозиции 61 населенный пункт. Это все крупные города России, от Москвы и до Владивостока. Предваряя Великий пост, сегодняшний день православные называют прощенным воскресеньем. В последний день Масленицы принято ходить друг к другу в гости и отпускать накопленные обиды. И просить прощения лучше лично, говорят священнослужители, а не в СМС-рассылках, что в последнее время стали делать часто. Для верующих в храмах и церквях проходят богослужения. Великий пост длится 7 недель. Тем, кто его соблюдает, нужно отказаться от продуктов животного происхождения. Пища должна быть простой, а мысли чистыми. 2 дня во время говения можно будет употребить рыбу. Это Благовещение и Вербное воскресенье. Священнослужитель отмечает, во время поста важно очиститься духовно. Что в пост мы все-таки больше думаем о духовной составляющей нашей души, вот о наших грехах, о том, как избавиться. Если какое-то время, может быть, не такое уделяли внимание своей душе, то вот пост нас просто заставляет уже об этом думать. И чтобы наше не только тело, но наша душа была хоть немножко чище, конечно же, вот этот и пост он и предназначен. Сегодня стал известен соперник Салавата Юлаева по второму раунду плей-офф КХЛ. Уфимцы встретятся с автомобилистом из Екатеринбурга. В этом сезоне главная хоккейная команда республики играет в плей-офф под девизом «Все или ничего». Клуб предложил своим болельщикам в инстаграме челлендж «Ставлю все на Салават». В случае успеха в первом раунде участники обещали выполнить то или иное действие. В результате после победы над «Металлургом» без волос остался пресс-атташе клуба Руслан Ахмедьянов. Сейчас бреем, ты сам сказал после первого круга. Сейчас будешь лысый ходить у нас, лысый пресс-атташе. Парикмахером выступил Тема Хартиканин, которому помогал капитан команды Григорий Панин. Сам процесс был показан в прямом эфире в Инстаграм. Правда, сам пресс-атташе фотографии с новой прической в свой аккаунт пока не выкладывает. Артем Кочешев подведет итоги серии с «Магниткой» и расскажет, какие еще обещания были выполнены. Я ставлю все на Салават. Самые популярные обещания – облиться холодной водой, выйти без одежды на улицу, радикально изменить прическу. Юлаевцы заставили болельщиков упражняться в изобретательности. В топе фанатских обещаний новые татуировки, длительные забеги, даже прыжок с парашютом. Марат Валеев в честь победы команды проплыл в ледяной проруби 100 метров. Здесь Импанин и Салават подошел к серии с «Металлургом» в хорошей форме. Несмотря на то, что в регулярном чемпионате магнитогорцы играли лучше, Салават уверенно двигался по ходу серии и уступил лишь дважды, да и то в дополнительное время. Все старались, все бились в каждой игре до конца. Где-то, которые игры мы проиграли, наверное, больше сами, чем соперник. Поэтому все красавцы. И хочется парней поблагодарить за отдачу, поблагодарить болельщиков, которые нас поддерживали. Как в Уфе, здесь полный стадион, полный аншлаг был. Так как и в Магнитогорске, такое чувство было, что мы дома играли. Главным героем серии с «Металлургом» стал Тиему Хартиканин. Финский нападающий возглавил гонку бомбардиров в плей-офф. В своем аккаунте в Инстаграме он выложил фотографию на охоте. В руках форварда лисы, символ магнитогорского клуба. Уверенную игру лидеров Салавата тренер соперников Йозеф Яндыч объяснил большим временем на подготовку к плей-офф. Уже было тоже тяжело, потому что сегодня мы играли уже 11-ю игру подряд. Потому что в регулярке играли 5 игр, потом были 2 дня и сразу играли. Поэтому сегодня 11-я игра подряд. Можно подумать о программе в конце КХЛ, чтобы для всех команд было все равно. 14 марта Салават начнет полуфинал конференции выездным матчем. Тем временем на первую домашнюю игру 18 марта болельщики уже активно раскупают билеты. Несмотря на то, что в новом противостоянии юлаевцы не будут фаворитами, башкирские болельщики ставят все на Салават. Артем Кочешев, Шамиль Каримов. Итоги недели.
Такой выдалась уходящая неделя марта. Сразу после итогов смотрите специальный проект канала БСТ «Республика. Лайв дома». На сей раз местом съемок стала Москва. До свидания. Встретимся в следующее воскресенье.